в ритме там да. тебе некуда деваться да. в ритме там да. тебе некуда деваться да. в ритме всем здорово, с вами мегасталкер и я решил маленькое видео создать чтобы рассказать что данный мод то есть сталкер 10-7 фарш сидит смирно буду проходить довольно долго что ну как сказать он мне нравится пашки видимо нет Ладно, если вам реально понравится это видео, то Пашка успокоится. Если вам не понравится, то не хан. Ну что, за это я хотел сказать? Смотрите видео. В ночь на 26 апреля 1986 года реактор 4 -го энергоблока Чернобыльской АЭС разрушился в результате мощного теплового взрыва подхваченная ветром радиоактивная пыль частично выпала на территории СССР, оставила очаги излучения в Европе и даже достигла берегов Америки. Последствия аварии оказались настолько серьезными, что правительство Советского Союза было вынуждено провести срочную эвакуацию близлежащих населенных пунктов. Зараженные территории в радиусе саркофага над разрушенным энергоблоком, эксплуатация ЧС возобновилась. Доступность мощного источника энергии и отсутствие населения позволили создать на закрытой территории комплекс секретных лабораторий. 10 июня 2006 года зона внезапно осветилась нестерпимым светом. На несколько мгновений наступила полная тишина, и было видно, как в небе испаряются облака. Потом пришел страшный грохот, содрогнулась земля. Большинство военнослужащих, охранявших периметр, мгновенно погибли. 2007 год. Ученые до сих пор не могут дать внятных объяснений случившемуся. Экспедиции неизменно заканчиваются трагедией, редкие уцелевшие рассказывают о животных мутантах, обладающих поразительными способностями. 2009 год. На территории зоны отчуждения по разным оценкам присутствуют от одной до трех сотен неучтенных лиц. Эти люди называют себя сталкерами. И занимаются в основном поиском так называемых артефактов, аномальных образований, за которые можно выручить солидные деньги. 2010 год, несмотря на расположенные по периметру кордоны, сталкерство приобретает все больше размах. Но исследованы только окраины зоны. Попытки проникнуть к ее центру заканчиваются неудачей. В 2012 году сталкер по прозвищу стрелок разгадал загадку выжигателя мозгов излучателя, способного разрушить разум человека. И отключил его. После этого сталкеры массово ринулись к центру зоны. Одни искали легендарный клондайк артефактов. Всем здорово, вами Мега Сталкер. И мы играем. Stalker. Тизертир -тир зима. Мод назов зов Припяти. мне он, кажется, звучал очень-очень интересно и подходящим под наш сезон сейчас. Но, как я помню, надо с этим сейчас мужичком поговорить. Эй, мужичок. А. Привет, сталкер. Если ты на складовск двигаешь, могу предложить малость подзаработать. На складовка, оно на складовск. Только вот я здесь недавно, и где складовск, этот без понятия. А так не вопрос. Деньжат лишними не бывает. Да, скажу. Ну да, он говорит, говорит, нам дает специально. а я думаю, мужичка, лучше пойти. Я не хочу с ним на складовск идти. Может, я сейчас пойду в другое местечко. Аномалия. Кстати, вот этот он не совсем глобальный, но заданий даются тут офигенно много. Вот просто офигенский. Может что-нибудь есть. А тут? О уже нету. Просто посмотреть, вдруг найдем чего-нибудь. Просто я играл на один хрень. Что я нашел? Что я нашел, только мне не дали, окей. Сейчас начнется веселье. Самбари. На! На -те. Сейчас там так сохранить игру будет, что новое. Они... По так. Сохранить. Игра, кстати, вышла в вы... Вот этот мод вышел в одиннадцатом году. Ну, в 2011 году, кому не интересно. Ну, кому непонятно или кто же колота. Вышел в этом году. Чё бы еще сказать <laughs> вы, вы заметили тут зима яма то не но это ладно блин не прыг что на x нажимать она да тебе тут можем мы встретим зомбари из half life потом Смотрите, даже Страйкера. Тоже из Half-Life. Наверное, уже видели у меня на канале его. Вот много чего интересного будет за это посмотреть. И даже покажу, как в некоторых забагованных местах проходить. Ой, что-то получил. Так, ну, надо сохраняется почаще. съем. Сохрани. Сохраняшка произошла. Нать. Там какой-то плюс. мы сейчас с зомбарями уже воюем. Во Ну, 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 где-то там. кыс а. Получил. Кстати, вот, он бесплатный, можете его скачать спокойно где угодно. Ссылочка скачать, будет в описании. Ссылочка будет в описании. Кто хочет скачайте. И без официальной копии. Просто он к отдельный модик идет. И чуть, -чуть не грохнул. А, на еще хоть за оружие тут есть. Так. Машу надо обязательно брать. нас скоро хороший, да, все, берем. Ой, это только патроны. Окей, окейшки. Тут что можно взять? Берем. Так, и этот. Многие могут сказать, что очень похоже на Варзет. Извините, она раньше вышла. То, что Варзет сделал по этой игре. О, калаш мини. Хорошее состояние Так. 3500 каждый хочет. Так, надо сохраниться еще. Два Е. Так, сохранимся. Ну, эта серия я дойду просто до складовска. И все. Игра будет закончена. Да, еще надо. что то так сильно, быстро устаешь, то есть? Хватит тут вставать уж. Мне кажется, а у меня обычно калаш просто. Так, берем винт. И... А, блин, еще и перегружен. А! Иду, надо поесть. Вот так и вот все. Гуд. Эй, и... Нет, ничего нету. Ладно. Блин, а так нельзя сохраниться, как я люблю. Ага. Так. Сейчас только так сохраняться. Только так сохраняться надо. Это петялька. Птички летают

а спаунит больше монстров, снимать броню с трубов, за, за Притереть НПС, кидать гранаты, отключить заселение, применить. Делаем так. Что теперь у нас? Теперь мы расширили отряд Альфа. Это будет отряд за нами разгоняться. Я не вижу в этом ничего плохого, хоть нам сейчас нужна аптечка. Мы на эмалью просто попали. Сейчас что нам надо? Нам нужен болтик. Болтик, болтик, болтик. Потому мы сейчас идем в деревню по названиям Жарко. Мне уже не нравится. Вот она, вот она. Сейчас я... Вау. Тут ничего нет. Тут нет, слава богу. Сейчас там может мужичка сейчас тут спрыгнет. Я просто хочу тут интерес забрать. Блин, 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 блин. А, как жарко тут. Мне еще дома жарко. Мы сделали это. Зачем гранату взял, я не знаю. Так, этот калаш, если я оставлю, сделаем так. Этот калаш я буду качать. Так, ножик нам пока не нужен. Да, еще и что с паком на оружие играть, то вот так оружие классно выглядит теперь. Только не могу прицелиться на инвентарь, здесь плохо. Ну, ладно, побежим на доск, Там надо да, сохраниться будет. Самый главный глюк в этой игре. Те, что устал, что просто выбивает, когда выбирает задание какое-нибудь. Это задание надо долго висеть. Взяли, выполнили и все. Долго, конечно, чтобы не висел, так глюк сильно. <coughs> Больше только и проблем из-за этого, хочу сказать. Там кто-то есть. Хоть посмотрим, кто бандит. Нет, не буду нападать. Еще пока слабоват все-таки. Слабоват еще пока. Там на бандитов идит. Давайте пробежимся чуток. Задавал дышать. сколько у нас денег? 50. Офигеть. 53 тысячи у нас с собой зону. Окей, ушки. Сухой груз. Сух... Да, сухой груз. Окей. Идем мы на сухофрукт. Сухофрукт, сухофрукт. Элагает. Так, нам надо было сейчас с этим, но я хочу вот сюда приближаться. Ну, немножечко прикупить патрончик всяких. Идите, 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 вот. Так. Вот так вот. Так. Немножечко патрончиков положим. А пока еще окей, у нас повесло. А вот наш Боррига, который мне сейчас нужен. у ты уже. Ой, киевшки. И теперь у нас денег почти не осталось. Это ладно, ничего, я накоплю, я быстро накапливаю. А, все, теперь у нас оружие в хорошем состоянии, конечно, это я не буду отрицать. Но вот теперь у нас денег нет.